очередное, можно так сказать, короткое видео. Наверное, полноценное видео по обзору эксплуатации BRZ снимать не буду, потому что, не так много материала, чтобы что-то рассказывать. В общем, что у нас по пробегу? У нас сегодня красивое число, 111 часов и 1/10 часа. Вот так вот получилось. С мотиком, в принципе, все пока в порядке, также никаких изменений не произошло. Единственная подножка, резьба кончилась, надо будет ставить у нас гайку, а так в целом с мотиком все в порядке.